раз Россия не разрешает вашим военнопленным звонить, вы тоже придерживаетесь Звонки... этого же правила, я правильно понимаю? Нет, не, неправильно. А, предыдущий министр юстиции Малюска сделал большую а, подлость в том, что разрешил а, военнопленным армии РФ звонить домой. Mm. То есть в лагерях были организованы а, места, где можно было пленному при наличии денег на счете позвонить домой раз в две недели. Или, ну, я не знаю механику. Ну, то есть они тупо звонили. И благодаря жалобам петиции, благодаря давлению общественности, эту историю поломали где-то год назад, по-моему. Вы считаете, что это правильно? Что поломали? Конечно. Чтобы был паритет, как минимум. Потому что э, эту тему со звонками можно вообще рассматривать в области там контрразведки. И действия малюка можно тоже... А почему ты им делаешь хорошо? Почему там родные не переживают? Конечно, тип звонит раз там, в неделю домой и говорит, у меня все нормально, сегодня я играл в футбол, короче, не переживайте.